Прежде чем информировать, хочу напомнить несколько цифр. Первое, сколько будет образовано окружных комиссий, это 17. Сколько будет образовано участковых избирательных комиссий, это 1771 комиссия. И на территории области сегодня 2 миллиона 712 тысяч избирателей. Отдельно хочу сказать по поводу списка избирателей. Вы знаете, мы активно работали с этим списком еще в период президентской кампании. Было выявлено много неточностей, в том числе мертвые души. Сегодня госреестр по учету избирателей активно подчищает. Я думаю, в ближайшее время он будет представлен в соответствующей комиссии. Что касается самой работы. Распоряжением губернатора создан оперативный штаб по подготовке к проведению выборов. Я являюсь одним из руководителей этого штаба. Кроме этого, этим же распоряжением созданы аналогичные оперативные штабы во всех районных администрациях и рекомендовано миским головам то же самое сделать такие же самые штабы для оперативной работы. С этими всеми штабами мы установили контакт и мониторим весь процесс, который происходит на территории области. Два раза в неделю с этих штабов мы получаем информацию о подготовке избирательных комиссий. На сегодняшний день, вы знаете, все 17 окружных комиссий приступили к работе. Мы проверили их материально-техническое обеспечение. Практически замечаний по комплектации мебелью, техникой связью у нас нет. Несколько слов скажу по поводу того, как мы планируем организовать свою работу. Будет она организована в три этапа. На первом этапе планируется, что мобильные группы выйдут и объездят все эти окруженные комиссии. Это первый этап. На втором этапе предполагается мониторинг именно дельничьих комиссий. А на третьем этапе, это уже практически за неделю до дня голосования, мы будем выезжать именно по проблемным округам для решения в рамках действующего законодательства тех проблем, которые будут иметь на избирательных участках. Что касается подготовки и формирования окружных комиссий. Вы знаете, что окружные комиссии сегодня формируются Методом Жеребьевки, руководящий состав, такая Жеребьевка прошла. На сегодняшний день большинство руководящих должностей в этих окружных комиссиях получила Батькивщина. На втором месте две политические силы ⁇ это Удар и партия регионов. А на третьем месте ⁇ Громада. Она получила четыре руководящие должности в наших окружных комиссиях. Что касается мониторинга, кроме мониторинга, который мы осуществляем по материально-техническому обеспечению, существует группа, которая мониторит все события политического характера в области. Мы мониторим также наружную рекламу, которая сегодня активно уже применяется. Есть четкая позиция областной администрации. Ни в коем случае не допустить применения административного ресурса, ни в коем случае не применить административное давление. Каждому кандидату мы должны предоставить, и мы сделаем это, равные возможности, равные условия для того, чтобы донести до наших избирателей свою позицию. Несколько слов скажу о кандидатах. Вы знаете, на сегодняшний день уже зарегистр... подано заявлением на регистрацию 75 кандидатов. На утро свежая информация с ЦВК 33 человека уже зарегистрированы. И многие из них сегодня, завтра выезжают в Киев для получения временного удостоверения. Если анализировать, кто же зарегистрировался, то я вам скажу, 50% где-то это новые лица, ну и 50% это уже известные нам наши политики, которые опять планируют пройти во власть. Что касается мобильных групп, у нас на сегодняшний день существует ряд мобильных групп. Притом эти группы очень сильно усилены сотрудника МВД с главного управления, СБУ, МЧС и наше главное управление внутренней политики. Вот такие группы, начиная с понедельника, выезжают в районы. Встречаются с ответственными исполнителями на местах. Это рай это местные городские советы. Встречаются с руководителями окружных комиссий. Мы вникаем во все проблемы, если они есть, и пытаемся в рамках действующего закона помочь. Несколько слов скажу об особенностях старта избирательной кампании. Вы знаете, на сегодняшний день очень активно, вы, наверное, видите это, используется так называемая косвенная, непрямая реклама. То есть люди еще не зарегистрированы, партии не зарегистрированы, но бигборды и все остальное активно применяются. Законом не запрещено, и политики, и наши кандидаты активно это используют. В заключение хочу сказать, что руководство областной администрации перестало, поставило перед нами четкую задачу сделать, чтобы Днепропетровщина показала выборы на высоком уровне, чтобы они прошли честно, демократично, прозрачно. И я уверен, что эту задачу мы решим.